Всем доброй ночи. Итак, вместе с вами будем делать прятанку Эрзули Фреда. Что это такое? Прятанка. От слова прятать. То, что спрятано от чужих глаз и о чем знаем только мы с вами. Итак, красный мешочек или бордовый, в принципе, не принципиально, просто один из красных цветов. Корица внутри. Вот показываю. Я уже посыпала все. Корица. Гвоздика. Штук 5-6. Или больше, да, больше можно. И мак. Серый мак. Далее. Тигровый глаз. Монеты должны быть заморские, с латинскими буквами. Вот мне отправили огромное количество монет. Собственно, это центы. 3 монеты. Любые, но только не той страны, в которой вы живете. Ну, то есть или не российские, естественно, и не стран, где пользуются славянским алфавитом. Они должны быть латинскими буквами, чтобы была соблюдена вся традиция. Далее. Завязываем. И никогда не открываем. Хранить нужно в таком месте от чужих глаз, чтобы никто никогда не видел. Если потеряете, ничего страшного не случится. Придется переделывать. Дальше. 3 красные свечи восковые, 3 зеленые. Пока я зажигаю свечи, немного вам расскажу об этой богине, кто она. Эрзули Фреда. У нее различные названия. Эрзули Эрона, Эрзули Дева, Эрзули Фреда. Эрзули Фреда именно ипостась, которая отвечает за удачу, удачные встречи, хорошие знакомства и прочее. Эрзули – богиня красоты, любви, удачных браков. Но хочу вам сказать, что в отличие от богини Ошун, которая олицетворяет собой страстную любовь, любовь просто всепоглощающую и самоотверженную, Эрзули богиня любви, скажем, расчетливый. Брак по расчету. Хорошие взаимовыгодные партнерства. Что еще? Содержание. Вот кто желает быть содержанкой, пожалуйста, проводите этот ритуал. Обязательно встретите того человека, который вас будет содержать. Но есть одно но. Значит, всякие обращения, ритуалы к богине Эрзули недолгие. Она любит, когда к ней обращаются мужчины. Если мужчины сделают этот ритуал, то это будет действовать, знаете, эффект такой очень даже значимый и надолго. И большие суммы, хорошие знакомства, партнерства. Если это сделает женщина, то она получит партнерство, она получит содержание, однако на время. Либо ей придется переделывать, то есть подделывать по новой. Либо, если она согласна на время получить это партнерство и как бы близкие отношения, то смело может провести. Значит, этот ритуал подходит для людей, которые хотят определенное время получить вот такой толчок нужных людей, спонсоров, может быть, таких покровителей сразу же в каком-то деле.
Но еще раз вам говорю, что это нужно постоянно повторять. То есть вы получили вот этот вот толчок, эту помощь, эти финансы, этих нужных людей, партнеров. Вот на полгода, на год у вас все пошло и получилось как надо. После вы просто расходитесь. Либо у вас у каждого свое дело. Нет, это не развод и разочарование, это не вражда, это не какая-нибудь опасность. Просто исчерпывают себя эти отношения, и вы каждый в своем, то есть в свою сторону уходят. Если вас устраивает такое положение вещей, то вы можете, значит, провести этот ритуал и сделать эту прятанку. После эту прятанку можете где-нибудь оставить, можете кинуть в реку, можете сжечь, все что угодно. Дальше уже оно не действует, собственно говоря. Все. Для чего этот ритуал важен и нужен? Это нужно для людей, которые хотят такого старта, знаете, резко выйти вперед. Им очень нужна поддержка, очень нужна, может быть, финансовая поддержка. Может, есть женщины, которые согласны быть содержанками, им сейчас это нужно. Ну, люди разные, никого судить не будем. У каждого своя мечта, свои возможности. Вот они хотят быть содержанками, и они могут это провести. Есть мужчины, у которых есть проекты, и они хотят, чтобы кто-то просто взял шефство над ними и помог им финансово продвинуть это вперед. У них будет определенное время, период удачи, который им позволит прям резко пойти вперед. Но это время они должны правильно использовать, потому что это на время. То есть если придут в вашу жизнь люди, нужные связи, или придет в вашу жизнь человек, который готов вас содержать, это касается женщин. Ну и сейчас и мужчин тоже. Сейчас такой век, и мужчины ищут содержанцев, или тех, кто, неправильно сказал, папиков, собственно говоря. Она такая богиня, она отдает очень резко, очень быстро, но на время. А потом люди просто уходят по своим сторонам. Собственно, этот ритуал не подходит для торговли, потому что это не та область. Этот ритуал не подходит для тех, кто хочет найти любовь и выйти замуж. И этот ритуал не подходит для тех, кто хочет найти партнеров долговечных и прочее. Этот ритуал подходит для тех людей, которые хотят, чтобы кто-нибудь профинансировал их проект, чтобы кто-нибудь их продвинул там на сцену, чтобы кто-нибудь пригласил их на какую-то роль. Понимаете, как происходит? Вот из моего опыта те ритуалы, которые я советовала, обращение к Эрзули, моих работ, происходит следующее. Вот, например, на примере одной девушки. Ее пригласили в какое-то там агентство, она хотела стать моделью. Ее пригласили в это агентство, вот внезапно после вот этой прятанки встретился человек, который ее пригласил туда, но оказалось, что у нее еще есть такие неплохие вокальные данные. Ее попросили спеть для спектакля. То есть там был спектакль, где нужно было спеть именно живым голосом. Потом она начала играть. Сейчас, в данный момент, она играет в Волгоградском театре. Вот не имея особо там каких-то таких данных, как казалось бы, для театра. То есть у нее не было ни образования театрального, ничего. Потом ее направили в различные там курсы заканчивать театрального мастерства, актерского мастерства, извиняюсь. И она так осталась. Играет, причем такие не последние роли. И все, и человек, который привел ее, со временем потерял к ней какой-то интерес, он пошел своей дорогой, уехал куда-то. По-моему, в Америку уехал, теперь там живет, работает. Но ее привел туда, то есть дал ей путевку. И без какой-то вражды или обиды просто разошлись. Люди, каждый в свою сторону ушел. Вот таким образом она действует. Просто хочу вам объяснить, чтобы вы знали, придет в вашу жизнь такой вот старт, помощь, покровительство,
и вот нужные знакомства, но только на то время, пока вам нужно. Потом они плавно, спокойно уйдут из вашей жизни, без какой-либо вражды. Надолго она не даст ничего. Это время вам нужно использовать для того, чтобы продвинуться вперед. Но если вы не поймете, не осознаете, как это все делается, то есть не сможете этим воспользоваться, ну вот этот период, этот приятный момент пройдет, вы можете еще раз к ней обращаться, еще раз провести точно такую же прятанку к богине Эрзули, чтобы она еще раз дала вам эту возможность. Но я вам не советую слишком часто эту прятанку делать. Она не любит, когда люди пользуются ее силой и не могут ничего, то есть не могут этот момент правильно использовать в угоду себе. Это тоже ей не нравится, поэтому особо, знаете, так часто обращаться к ней, злить богиню тоже не очень нужно. Так что подумайте, нужен ли вам этот ритуал. Ну, а те, которые хотят содержания, то они это получат. Одно содержание пройдет, там год, полтора, может, чуть больше. Человек уйдет в свою жизнь. Сделайте, другой придет. И вот так до бесконечности. Если вам это нужно, пожалуйста. Еще привлекает Эрзули в вашу жизнь покровителей, взрослых, скажем, людей, которые согласны такой, знаете, увлекаются платонической любовью, которые просто хотят так взять над вами шефство, помочь вам, знаете, как вам сказать, быть старшими друзьями, что-то в этом роде. То есть это кому-то тоже нужно, и почему бы нет? У каждого человека, вы не представляете, насколько люди разные. Поэтому если нам кажется, что все так одинаково мыслят, как мы, люди иногда скрывают всю свою жизнь и живут под маской, и в какой-то момент внезапно просто узнаешь, насколько это был совершенно другой человек. Не в плохом смысле, а совсем другой. И он абсолютно себя не показывал, потому что боялся, что его не так поймут. Итак, я вам уже перечислила: корица, мак, значит, гвоздика, тигровый глаз и монеты латинские, то есть с латинской надписью монеты. Закрыть. Им красные можно шить самим. Иногда спрашивают, а можно же там самим сделать мешочки эти красные? Можно, конечно. То есть красные, бордовые, там ярко-красные, розовые, вот эти цвета. И свечи. 3 зеленые, 3 красные. И вот такие, вот такой вот. В таком порядке ставится. Далее. Вы читаете 6 раз, прячете этот мешочек. Свечи должны догореть. Уносите эти свечи на следующий день. Оставляйте свечи под деревом. Сыпите туда кофе. Немного, ну, можно там 3 ложки отдельно. Или можете взять прям пакетик кофе. Там разорвать, открыть и высыпать. И сверху выливаем пиво. Возьмите хорошее пиво, дорогое. Вылейте, а бутылку унесите с собой, чтобы не засорять, собственно говоря, природу. Ничего не говорите при этом. Просто делайте вот то, что я вам говорю, откупайтесь. И ничего не говоря, отворачивайтесь и уходите. И не нужно поворачиваться, смотреть назад. Итак, заговор следующий. Эрзули Фреда, подари мне удачу. Открой двери судьбы предо мною. Ниме Песа, Кучангия, Тхахабу, Нафетха, Натака, Куиши, Кваутаджири, Фунга Миланджо, я богатый. Эрзули Фреда, подари мне удачу. Открой двери судьбы предо мной. Снова.
Эрзули Фреда, подари мне удачу, открой двери судьбы предо мной. Ниме Песа, Кучангиат Хахабу, на Фетха, Натака Куиши Кваутаджири, Фунгуа, Миланджо и Абахати. Эрзули Фреда, подари мне удачу, открой двери судьбы предо мной. И снова. Читать вам нужно 6 раз, я прочитаю еще 1 раз, и все, достаточно. Я думаю, что и так понятно, что нужно делать. Эрзули Фреда, подари мне удачу, открой двери судьбы предо мной. Ниме Песа, Кучангиат, Хахабу, Нафетха, Натака, Куиши Кваутаджири, Фунгуа, Миланджо и Абахати. Эрзули Фреда, подари мне удачу, открой двери судьбы предо мной. Хочу вам сказать, что, поскольку уже говорили об этом, что запрещали рабам, некогда рабам, исповедовать свою веру, то им приходилось скрывать своих лоа, то есть своих божеств, духов, и они придумали им христианские маски. Эрзули Фреда изображает где-то похожее на святую Екатерину, где-то похожее на святую Богоматерь. У нее обычно, значит, кинжал, который вонзили ей в сердце. Это любовь, это внезапная любовь или страсть мимолетная, поскольку рану лечат потом, да, исцеляют, это проходит. Поэтому и говорю, что она дает что-то, нечто на определенное время. И хочет, чтобы человек воспользовался тут же этим даром. То есть, если человек неправильно распределился, долгое время можно у нее больше ничего не просить. Поэтому учтите, она капризное божество, сильное божество, дает то, что вы просите, но вы должны правильно этим распоряжаться. Ну что сказать, каждому свое. Может, кому-то и такой ритуал пригодится, и, собственно говоря, очень пригодится. Ничего здесь плохого нет. Ну, например, человек хочет там что-то строить, у него там строительная компания, то может набрать сразу же и спонсоров, и тех, кто хочет вкладывать деньги в этот проект, и нужных людей. И вот проект закончился, и все разошлись по своим домам. То есть это недолговечные, но очень нужные для того, чтобы, ну, то есть для старта, для того, чтобы идти вперед резко. Очень нужные такие, как там, возможности, которые она создает. Всем удачи и всех благ.